Дорога, деньги и пиар – все это за счет государства в Ивано-Франковске. Кто хочет заработать политические бонусы в преддверии выборов, знает Татьяна Петренко. Это не дорога, это напрямок. Это просто маршрут. Так. Полюва. Это улица набережная окраина Ивано-Франковска. Здесь не дорога, а сплошные ямы. Еще в июле в местном управлении капитального строительства решили провести тендер на ремонт дорожного полотна. Выделили 35 миллионов гривен выделены кошты консолідовано с міського бюджета и с областным, тобто ремонт набережной происходит, я підкреслюю, виключно за кошты громады, міста и области, а не чьи особистих. особистых. Выигрывает тендер некая фирма ПБС бизнесмена и народного депутата Александра Шевченко. Сейчас он снова идет в Верховную Раду. С ремонтом тянули до начала выборов. Это чистый воды ПИАР, уверены местные жители. Для того щоб використати цей ремонт доріг, скажімо, з ресурсом на цьому піариться кандидат до Верховної Ради, який, як ми розуміємо, є представником групи приват, яку одночасно представляє і наш новий голова облдержадміністрації. Дощ слякоть і болота, не поміха ремонту. Асфальт здійснюють укладувають прямо в лужі. Ремонт не можна робити на такому погоді, але все одно робити треба, бо нам надають доважок. Кроме возможности попиариться на ремонте дороги, на лицо и отмывание государственных денег. Ведь при выполнении работ технологии поменяли. Вместо 15-сантиметрового слоя крупнозернистого битума будет лишь 8-сантиметровый. Такая дорога продержится максимум год. В этой системе должен стоять стенд, что дорога выполняется за кошти бюджету. Повинно бути людям показано, що тендер виграла така то фірма, яка запропонувала наступні технології. Це до виборів. Дуже хочеться показати. а Я дуже переживаю, за який буде результат після виборів. Яким буде результат этого затеянного ради самопіара піара, псевдоремонту дороги і останется ли безнаказанным розваровування государственных средств? Ми увидим? і після виборів тоже. Татьяна Петренко Владислав Тетерев, подробности телеканал Інтер івано франковск